Привітання, сябры! Меня зовут Наталка, и я вам сегодня расскажу историю по-беларуску и по-ангельску одночасово. Я сподіваюся, что меня будут слухать сегодня и Захар, и Богдан, и Юся, и Радим, и еще один Захар, и Давид, и Доминичка, и многие-многие іншие мои сябры. Маленькие и не вельмі маленькие. Дык вось, гісторыя, якую я сёння вам раскажу, і раскажу я яе вам аж на 3 разы, называецца In a Dark, Dark Town. Богдан, что такое dark? Темный. В темном городе. Ну что, поехали? Ага. Слухайте. У темном городе была темная дорога. А на гэтай темной дорозе стоял темный дом. У гэтым темным доме были темные двери. Отчиняйте гэтыя двери. Отчиняем. Заходим, и что мы бачым? И бачым у гэтым темным доме за темными дверыма вось такую темную лестницу. Поднимаемся по этой лестнице. Поднимаемся. Выше, и еще выше. Когда мы поднялись высоко, мы побачили темный покой. Заходим в этот покой, что мы там побачим? Побачим шафу. Глядите, какая темная шафа. Что ж в этой шафе цікаво? Отчиняем двери рыпучие. Отчиняем, глядим и опа! И ничего не видать. А что там насамрэч, мы доведаемся в самом конце. Теперь давайте послухаем эту историю еще один раз. Але ўжо будзе крыху ангельскіх слоў. Правильно, Богдан ведае, як гэта працуе. І спадзяюся, што ў вас таксама гэта будзе захоўвацца. Недзе там, за вушкам, напэўна, альбо на носіку. І запомніце вы гэтыя прыгожыя словы. Дык вось, аднойчы, сябры мае, у темным town. Горадзе. Так. There was a dark road. Была темная road. Вуліца. Так, that's right, правильно. И вот на этой темной road стоял темный house. Дом. Малышинка, Богдан, так. И у этом темным house были темные doors. Двери. Так, и двери там были темные. Отчиняйте их. Open the doors, pull the doors. Отчинили. И заходите. Get inside. And inside. И внутри вы побачите темные stairs. Лестницу. Сходы. That's right. Go up the stairs. Up и еще выше. Up. Until you see, покуль вы не побачите темный room. What's that? Покой. That's right, a dark room. Заходьте в этот покой, get inside. And what do you see there? И что мы там бачим? Притемный cupboard, шафу. А завжди цікаво, що в шафі лежить, правда? Тому давайте гэтыя дверки адчынім. Let's open the doors and look inside. Something dark. There is something very dark. Нешта там вельмі темное. А как доведацца, что там вельмі темное? Правда, Кіра? Нам трэба паслухаць эту гісторыю цалкам, як яна і была прыдуманая па-ангельску, як гаворыцца ў арыгінале. Слухаем. 3 раз. Я упэўненая, што вы все про все зразумееце. Все про все згадаеце, все про все запомните. А мы с Богданом в конце проверим. Проверим? Let's go. In a dark town. There is a dark road. And on that dark road, there is a dark House. house. That's right. And in that dark house,
there are dark, dark doors. Open the doors. Open the door. Open the doors and get inside. And inside you will see dark, dark stairs. Go up the stairs. Up the stairs. Up the stairs and up and higher. Up. Good. And then you will see upstairs. You will see a dark, dark room. Dark room. That's right. Get inside. Get inside and look around. And there in the dark, dark room, you will see a dark, dark cupboard. Cupboard. And what's inside the cupboard? Let's see. Let's see. Let's look. And there we open the doors. Look inside. There is something very dark there. Я расскажу, кто там. Хто там? Уже можна розказувати. І хто там сидить? Электрик, який ремонтує весь город, весь дом, все квартири і гадую квартиру. Менавіта. Там сидить дядя електрик, який спрабуе даць рады ўсёй гэтай цемры. Вось такая гісторыя пра цёмнае жыццё на цёмнай вуліцы. Дзякуй вам вялікі, што вы праслухалі, а гэта яшчэ не канец нашай сустрэчы. Як вы ведаеце, звычайна мы з вами яшчэ гуляемся з гэтымі словамі, бо іх вельмі важна запомніць. Раскажыце, калі ласка, хто якія словы сёння запомніў? Я хаус. Ты запомніў слово хаус, давай яго знойдзем і пакажам адразу. Так, это твоё першае слово хаус. Я чамусьці была ўпэўненая, што ты запомніш хаус. А што такое хаус? Дом. Захар, а як будзе дом па-ангельску? That's right. House. That's a house. Я чомусь думаю, что Кира запомнила слово cupboard. Правда, Кира? Запомнила? Что это за слово? Cupboard. Что это такое? Дверь. Не. Ой. Doors это двери. А что ж такое cupboard? Шафа. Правильно, цудоўна. А вось Юся, я упэўненая, запомнила слово stairs. Правда, Юся? Запомнила? Радим, подкажи. Не треба подказывать, Юся и так ведала. Что это такое? Расскажи мне. Лестница, я ще запомню, не увидите, что? Town, that's right. Лестница у нас будет stairs, а город у нас будет town. So good. Хто ж яшчэ у нас тут запомнил? Road мы ведаем, і так. Всі ведають слово doors, я не сумнявалася, бо їх треба відчиняти і зачиняти весь час. Open the doors and close the doors. Ці запомню у нас, хто Давид. Давидка, ти пам'ятаєш? Room. Что такое room? Пальчик, вядома, не падаем, все тримаемся, все утульненько сидим каля комп'ютера і слухаем гэтую гісторію. Альбо каля телефона ці каля планшета, над чым вы слухаеце? Цалкам верагодна, Богдан, я не улічыла. Дык вось, а цяпер мы з вами пагуляем маленькую гульню. Трэба будзе паглядзець на 3 словы, якія я выбіраю. Вось, напрыклад, я взяла a house. Богдан, ты мне дапаможаш? Ага. Потрымай, калі ласка, house. Вот у нас есть картинка house. Вось у нас есть картинка room. Я її буду тут трымаць. Не. Ты сам будеш трымаць, добра? А я не буду. Добра, няхай мяне не будзе бачна, але Бог з ім. І у нас будзе яшчэ картинка со словом doors. Так? Толькі на гэты раз ты трымаеш. 3 картинки у нас есть doors, a room and a house. Можна я буду збирати? А теперь так, Богдан будет забирать одну картинку. Close your eyes, guys. Close your eyes. Закривайте. Заплющите вочки. Close your left eye and close your right eye. And... Заплющили? Юся, не подглядай. Люся, заплющи все вочки. Так, no cheating, don't peek. Они заплющили вочки, одну картинку прибирай. Одну. Все, Богдан прибрал одну. А теперь open your eyes. And tell me what's missing. І чого не хапає на гэты раз? A room, a house, чагосьці аднаго няма. Чаго? Захар, малайчынка, правильно. Не хапає, Богдан, покажи. The doors, that's right. Богдан забрал the doors. І яшчэ один раз давайте так зробім. Давайте возьмем наши the doors. Знову я. Знову ты. Давайте возьмем a town. І бери яшчэ одну. Я хочу вось гэта. І гэта цяжкае слово, якое Кіра ведае дакладна. Cupboard. A cupboard. Так? Again. І зноў заплющваем вочки. Close your eyes. Close your left eye and close your right. Не ручками, Богдан, а няхай самі дзеткі вочками. Вочки свої заплющаць. І здагадаюцца, што ты прыбярэш.
Прибереш ти cupboard, ці береш ти town, ці прибереш ти doors. Вочки заплющили, ти забрав нечто. Теперь вочки можно расплющивать. Open your eyes, guys. And there we go. A cupboard, doors. What's missing? А чого ж не хапає? That's right. A town is missing. Город. Так, покажи нам наш town. И третий раз хочу. Town. И третий раз хочешь? Ну давай третий раз. Давайте возьмем самое тяжкое. Мне здається, cupboard, шафа. Вельми тяжкое слово. Давайте все разом его скажем. Cupboard. Cupboard, cupboard. А давайте його прошепчем тихенечко. Капа, щоб ніхто більше крім нас не бачив. Cupboard, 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 cupboard. Добре. Cupboard взяли. Я веду, что тяжкое слово еще есть. Некоторые детки не одразу его запоминают, але вы все запомните. Road, a road. Дорога альбо вулиця. Ось у нас буде a cupboard, a road. І знову візьмемо ми з вами town, a town. A cupboard, a road and a town. Ну что ж, заплющиваем вочки. Close your eyes, close your left eye and close your right eye. Don't peep, don't peep. Ми так само сховали картинки. І одну Богдан забирає. Now, open your eyes and tell me, what's missing? A road is here, a town is here. Something else is missing. Чогось одного не хапає. І вулиця на місці. І город на місці, чогось все одно не хапає. Чого? Богдан? Help us. Что? Чого не хапає? What's missing? Я ж... Давай, детки, угадай, потому что... Дітки угадали, але я їх не чую. Далеко. Вони ж на планшеті, розумієш? А, все, чую. Радім кричав вельми гучно. Дякую, Радім. Це, конечно, був cupboard. Богдан, ти правильно забрав cupboard? Так! That's right. So good. So good. Thank you very much for listening. Дякую вам велике, що ви слухали цю історію разом з нами, з Богданом. Це мій син Богдан, до речі. Хто не ведає, коли раптом. Мне было вельми приємно рассказать вам эту историю. Сподіваюся, що ми ще послухаємо і не одну. Тому заставайтеся здорові, гадуйтеся великі і бережіть себе. До зустрічі! До встречи. Пока-пока.